you <laughs> Молодой человек, это место занято. То есть как это занято? Кто смело его занять? Здесь будет сидеть моя подруга. И будет здесь сидеть ваша подруга. Молодой человек, но это если невежливость. Вы не находите? Нет, не нахожу. У меня билет. Этот ряд и это место. Ах, наверное, это там. Как же там, когда здесь? Ну это есть какой-то анекдот. Комизм? Я сама доставала билеты. Я тоже сама доставала билеты. Смотрите. Вы купили на руках? Вы хотели сказать с рук? О, пожалуйста, пусть будет с рук. У брюнетки в режим пальто. А, ну теперь все верно. Чудная девушка. Не хвалите ее, пожалуйста. Я не хочу о ней слышать. Что-то, видимо, произошло. Она страшно спешила. Так, так. Я знаю, куда она спешила. А вокруг все спрашивают билетика. Представляете, какая удача? Вы часто бываете в консерватории? Ну, в первый раз. А что? О, ничего. Иду себе, вижу, толпа на квартал. Значит, дело стоящее. Все ясно. Бросать сказку, дудки, закрыто. Администратор меня отшил. Да что за черт думаешь, чтоб я, я, да и не прорвался. Такого все же еще не бывало.

выходит «люблю». Стоило прийти, чтобы сделать такое открытие. Глупо, что я сюда раньше не ходил. Честное слово. Я вам верю без честного слова. А вы из Прибалтики? Нет, не из Прибалтики. Но вы ведь не русская. Я богатая дама, совершающая кругосветный тур. А что? Ваша подруга в Рыжепальто тоже совершает кругосветный тур. Моя подруга... Не будем говорить про мою подругу. Она легкомысленное существо. Все-таки скажите, вы откуда? Я из Польши. Из братской Польши. Я так и подумал, что вы не наша. То есть я хотел сказать, не советская. То есть совершенно другой. Я понимаю, что вы хотите сказать. А что вы у нас делаете? Я у вас учусь. В каком это смысле? В консерватории, если вы ничего не имеете против. И моя подруга тоже в учится но она ваша. То есть я хотела сказать советская. То есть я хочу сказать, что мы живем в одном советском общежитии, и в одном советском обществе, и в одном советском общежитии. Она тоже будущий музыкант. И между тем продала свой билет. Да, и довольно дешево. Для вас, наверное, большая стихи. Еще не хватало, чтобы она как-то спекулировала. Довольно того, что она предпочла слушать молодого человека, а не Шопена. Нет, ну ее, впрочем, можно понять. А так считает? Я ее презираю. Молодой человек тоже на каждом углу не валяется. Я не знаю, где он валяется, но это скучный молодой человек. Он не любит музыку и этим отличается от вас. У бедной Аси постоянный конфликт. Любовь и долг, любовь и дело. Совершенно ужасное положение. Я-то на него не в обиде. Из-за него я здесь. Вам повезло. Мне всегда везет. Я счастливчик. Это очень интересно. Первый раз я вижу человека, который этого не скрывает. А зачем мне это скрывать? А вы не боитесь? Чего мне бояться? Люди узнают, что вы счастливчик, и захотят испытать: так это или не так. Вот еще. Я Гитлера не испугался. По-русски вы просто победитель. Я просто Лена, а вы просто победитель. И все-таки не надо переводить. Мне нравится мое имя. Мне тоже. Каждое произведение в переводе теряет. Он будет спорить? Он не будет спорить. Вас в комнате много? Еще две девушки. Две чайные розы. Первая Ася, она певица, как я. Вы ее видели. Она милая, но совершенно без воли. Молодой человек делает из нее веревки зато другая, совсем другая. Она имеет твердый характер, огромный рост и играет на арте. Еще вопросы? А ее как зовут? Иисус Мария, ему сон нужно знать. Вера. Подумать только. Придешь когда-нибудь в оперу, а кармен это вы. Я не буду петь кармен, у меня другой голос. И в опере я тоже петь не буду. Я буду камеральная певица. Вы хотели сказать камерная? Просто беда, я вечно путаю. Я бы так шпарить по-польски. Сколько бы у нас? Другий год. Второй год. Рассказали бы? Не поверил. Хорошо. Я открою вам секрет. Хотя мне это совсем не выгодно. Мой отец знал по-русски и меня учил. Он говорил, Хэнс, тебе нужно знать этот язык. В один прекрасный день ты скажешь мне спасибо. Видимо, он и вел до сегодняшний день. Нет, ну это само собой. Но все равно. Вы молодчина. Я просто способна к языкам, как всякая женщина. Так уж и всякая. Так, так. Что такое способность к языкам? Это способность к подражанию. А все женщины обезьянки. Как все? И вы? Пан не хочет, чтобы я была как все. Это мило и натурально. Мы ценим правила, а любим исключения. Очень жаль, я ужасная обезьянка. Я смотрю вокруг и все примеряю на себя. Это мне не годится, а это мне подойдет. Вижу, красивая прическа. Немного задор, немного поэзия, немного вызов. Беру себе. Или вижу красивая походка, и грациозно, и стремительно, почти полет. Это совсем смертельная рана. Такая походка и не моя. Она будет моя, я ее беру. Потом я встречаю девушку, у нее задумавшийся взгляд, он показывает на глубокую душу. Очень хорошо, я беру этот взгляд. В общем, я Жан-Батист Марьер. Он говорил, «Жабхан Бомьер, Жалет Ух ты, здорово! Хоть в переводе и потеряют, переведите. Что? Там был ваш немецкий своим французским? Так? Это значит, я беру свое добро там, где его нахожу. Говорят, Мария взял себе две сцены у Сирана до Он был гений, ему все было можно. А вам? -а. Мне тоже, я женщина. Ну, почему вы все время задаете вопросы? Вы опасный человек. Я еще хотел спросить... Подождите, спрашиваю я. Вы учитесь? Так, точно. В институте Амара mm -hmm. На отделении Юнагирия. А, вот, а я, покровитель виноделов, певец, идеолог и вдохновитель. Мы его учим наизусть почти в обязательном порядке. Наш профессор сказал, что когда-нибудь над входом будут высечены его слова. Вино питает мощь, равно души и плоти. К сокрытым ключ вы только в нем найдете. Я поняла. Вы будете дегустатор. Молчите и не срамитесь. Ничего вы не поняли. Я буду технолог. Буду создавать вина. Да. Если вы не испьетесь, вы прославите свои вина. Виноделы не сбиваются, это исключено. В самом деле, я почему-то забыла, что вина создаются. Еще в отношении потребителя, между прочим, вино рождается, как человек. Я надеюсь, это шутка. Когда-нибудь я вам расскажу. Прежде всего нужно найти те качества, которые создадут путе. Потом вина надо выдерживать. Утец создается выдержкой. Это надо будет запомнить. Но уже поздно, и пора. Е. Так, так. Интересно, что вы скажете дальше? Я хочу вас увидеть. Я знаю, но вы не должны были это показывать. Как правильно, показывать или не показать? Я действительно хочу вас увидеть. Надо небрежно. Как? Нет, ну как-то небрежно. Когда мы увидимся, а? У вас мало опыта. Это плохо. Когда мы увидимся, а? Сойдет? Откуда я знаю? В субботу, в восемь. Где? Матка, в Москве так, так будет спрашивать суп. Наглу в Лузве так шесть, в Варшаве она сначала там. Там. Пан полагает, он будет первым? Пан не полагает. Да где? Кстати, здесь стоит еще при этом улыбнуться. Где, где? Вы еще в консерватории должны были подумать. Иисус Мария, совсем мало опыта. Ну хорошо, командую я. На углу Дерсона и Огарева. Остановки. Идет? Идет. Ах, это аса не могла продать старичку. Ви надел. Не надо смотреть на часы. Я уже здесь. Очень боялся, что вы не придете. Так вы все-таки чего-то боитесь. Представляете, оказалось... Я правду говорю. Так я верю, верю. Конечно, прав. Конечно, важно. Меня совсем не нужно убедить. Можно подумать, как вам каждый вечер проходят на угол варшавские девушки. Варшавские девушки знают себе цену. Все девушки должны знать себе цену. Непобедимость идет от. От от достоинства. Точно. Куда мы пойдем? Спасите меня. Он опять задает мне эти вопросы. Матка кого о он думал все эти три дня? Позову. Так, это рыцарский ответ. Ответ безумца. Не возмутитесь. Я знаю, вы создаете вина, но вам еще нечем за них платить. Будьте веселы, все впереди. Видите, я не надела вечерний наряд. И у моих тупер тоже другая миссия. Есть еще варианты? Еще нет. Вы и в самом деле счастливчик. Вам не нужно делать выбор. Как знать? У меня есть свои заботы. Да? Да. Да? Да. Кто? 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 Ну кто? Нет, должна быть я. Нет, ну это я понял. Тем более, ваш хаян говорит, развеселись, ты не поймал ручья. Зато ласкает беглая струя. Нет, женщина в женщинах и мире постоянства. Зато бывает очередь твоя. Вы прочитали Хаяма, так приятно. Вы так его любите? Приятно, что вы готовились к встрече. Вот что. Спасибо за предупреждение. ошибка, ничуть не надо. Я готовилась? Это я готовилась? Нет, ну хорошо, я готовилась. Но даже если я готовилась, вы должны были сделать что? Что? Промолчать. Тогда когда-нибудь вы могли бы этим воспользоваться. Все-таки куда мы идем? Я полагаю, в кино. И что нам покажет в кино? Ой, какая разница? Вы хотите сказать, что не будете смотреть на экран? Почему не буду? Буду время от времени. О, вы откровенный человек. Наверное, из-за неопытности. Отец меня предупреждал. С кино все начинается. Не волнуйтесь, мы ему не скажем. Безусловно, не скажем. Его уже нет. Ой, простите. Что с нами делать? Прощаю. Когда взяли Варшаву, мы перебрались в деревню. Но его это... А что бы ты сделали если я не пришла? Понятия не имею. Вернулся бы в общежитие. Это хорошо. Это значит, у вас есть характер. Но почему вы стали такой серьезной? Да. Как правильно? Обидеть или обижать? Можно и так, и так. И так, и так. Не можно. Нельзя обижать. А меня ведь тоже нельзя обижать. Я ведь тоже сирота. У меня мамы нет. Папа, в принципе, тоже. Бедный мальчик. И он убежден, что счастливчик. Конечно, счастливчик. Это уже факт. Сколько не дожило, а я дожил. Полгода в госпитале, вот он я, на глуперсина и горева. Остановки. Вы так ни слова больше про войну. Наговоритесь. Миру, мир. Если б я знала, что вы сирота, вы бы и минуты не ждали на этом вашем углу. Вот еще. Вы опоздали по Божести. Я был намерен ждать полчаса. Так много? Но девушки это любят. А ведь то есть глупство. Просто глупость. Зачем испортить настроение человеку?